Твоя, разумея, Господи, яко правда судьбы Твоя,
и воистину смирил меня всем. Буди же милость Твоя, да утешит меня, восклоси Твоему рабу Твоему, да приидут мне щедроты Твоя и жив буду, яко закон Твой по учению Мое есть, да постыдятся гордие, яко неправедно беззаконного шаговя, аже поглублюся в заповеди Твои, да обратят мне боящиеся Тебе и видящие сведения Твоя. Буди сердце мое непорочного оправдания Твое, якогда не постыжуся, исчезает во спасение Твое душа моя. На слеса Твоя упова, на слеса Твоя упова. Наследовав сведения Твоя вовек,
як радование сердца моего суд. Преклони сердце мое сотворить и оправдание Твоя, век за воздаяние. Закон преступный возненавидим, закон же Твой возлюбим. Помощник мой и заступник мой еси Ты, на слеса Твоя уповок. Помощник мой и заступник мой еси Ты, Христе спаси мой помози. Уклонитесь от меня, лукавлющие, испытай заповеди Бога моего, заступи меня по спаси Твоему и жив буду, и не посрами меня отчаяния моего, помози мне и спасуся, и поучуся в оправданиях Твоих выну, уничижившись вся отступающая от оправданий Твоих, яко неправедно помышление и приступающие не в чего вся грешные земли. Всего ради возлюбив сведения Твоя, пригвозди страху Твоему, плоти моя, от судебы Твоих боялся, сотвори в суд и правду, не предашь меня обидящим я, восприми раба Твоего во благо, да не оклеветают меня гордые, очи мои исчезости во спасение Твое, и в слово правды Твоя, сотвори с рабом Твоим по милости Твоей, и оправданием Твоим научи меня. Сотвори с рабом Твоим по милости Твоей, Христе спаси мой помози. Разуми меня и уверь в сведение Твое. Время сотворить, Господи, растворишь закон Твой. Всего ради возлюбив заповеди Твоя, паче славы и топазия. Всего ради ко всем заповедям Твоим направлялся, всяк путь неправды возненавидя. Дивно сведение Твое, всего ради испытая душа моя. Явление словес Твоих просвещают и вразумляют младенцы. Уста моя отверзок и привлеком дух, яко заповеди Твоей жила. Призрена мя и помилуй мя, по суду любящих имя Твое. По суду любящих имя Твое. Избави меня от греха человеческого, и сохраню заповеди Твоя, лице Твое просвети на раба Твоего, и научи меня оправданием Твоим, исходящим в обнале святости очи мои, пониже не сохрани закона Твоего, праведен еси Господи, и прави суди Твои. И прави суди Твои, оправданий Твоих не забыв, правда Твоя, правда во век, и закон Твой истина, спорни и нужды обретоши мя, заповеди Твоя, поучение Мое, правда сведение Твоя в век, разуми меня и жив буду, возва всем сердцем моим услыши мя, Господи, оправдание Твоя взыщу, возва Ти спаси мя, и сохраню сведение Твое. Возвати, спаси меня, и сохраню сведение Твое. Возвати тебе, Господи.
достоинство Твое упование. Предварись очи мои ко Богу, поучитесь достоинстве Твоим. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судьбе Твоей живи мя. Приближишься гонящие мя беззаконие, от закона же Твоего удалишься. Близнися Ты, Господи, и все путие Твои истина, и с первого познав сведений Твоих, я ко век основал Еси, лишь смирение мое и изми мя, яко закона Твоего не забыв, суди суд мой и избави мя, славися ради Твоего живи мя, далече от грешных спасения, яко оправданий Твоих не взыскаша, щедроты Твоя многи, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Щедроты Твоя многи, Господи, по судьбе Твоей живи мя. Начало словес Твоих истина, и во век все судьбы правды Твоей я, князь и как наше мякуне, я словес Твоих убоялся сердце мое, возрадуйся, состоясь Твоей, я приобретаю корысть много, неправду возненавидих и мерзи, закон же Твой возлюби, седмирицию не хвалив Тя, о судьбах правды Твоей я, мир мног любящим закон Твой, и нестим соблазна, чая к спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюби. Чая к спасения Твоего, Господи, и заповеди Твоя возлюби. Сохрани заповеди Твоя и сведения Твоя, яко все пути мои пред Тобой, Господи, да приближится моление мое пред Тебя, Господи, восстановись Твоему вразумимя, да внидет прошение мое пред Тебя, Господи, восстановись Твоему избавимя, отрыгнут усне мои пение, Евда научишь имя оправданием Твоим, провещает язык мой словеса Твоя, яко вся заповеди Твоя правда, да будет рука Твоя, еже спасти мя, яко заповеди Твоя изволит, возжила в спасение Твое, Господи, и закон Твой поучение мое есть, жива будет душа моя и восхвалит Тя, и судьбы Твоя помогут мне, заблудив я, как чья погибшая, взыщи раба Твоего, яко заповеди Твоих не забыв. Взыщи раба Твоего, яко заповеди Твоих не забыв.